Всем доброго времени суток. Представляю вашему вниманию проект одноэтажного дома с 3 спальнями. Данный дом проектировался для узкого участка. По проекту предусмотрена парадная совмещенная кухня, столовая, гостиная с камином. Также по проекту предусмотрена отдельная теплогенераторная, кладовая при кухне, наличие гостевого санузла и ванной комнаты при спальнях. В родительской спальне в комнате хозяев предусмотрена отдельная гардеробная комната. Также из зоны гостиной предусмотрен выход на террасу с размещением там зоны барбекю. По данному проекту дом уже строится в Ростовской области. Если кого интересуют вопросы, пишите в комментарии. Всем удачи и всего самого наилучшего.